Привет! Мы на канале Алиплей. Сегодня мы открываемся и будем делать еду и пить. Да, сегодня мы открываем чайник. Вот такой вот. С батарейками. Он с батарейками уже, да? Слушай, давай я сейчас ножницы возьму, и мы все это с тобой откроем. Давай. Пока я ходил за ножницами, ты уже сама все открыла, да? Ну, молодец. Давай помогу. Не надо. Не надо сама? Вот и наш чайник. Вот и наш чайник. Вот он такой вот. Интересно, там... вот они, батарейки там в комплекте. Доставай их. 1, 2, 3. Тут 3 разве их? Давай я вставлю. Найду, куда вставить. Вернее, попробую найти. Да тут еще отвертка фигурная нужна. Сейчас принесем. Сейчас все, я отвертку принес. Давай откроем. Я. Ну давай попробуй. Не, уж давай лучше я, ты разгонишь. Подожди. Да сломаешь это. Она большая. Правильно? Да, наверное, правильно. Тут посильнее надо нажимать. Тебе силы не хватает. Давай откроем. Нет. Так вот. Все, бабушка, укол. Мама, батарейки мы... Итак, после долгой трудоемкой работы мы все же открыли этот чайник. И сейчас проверяем, как он работает. Мама, крышка не открывается. Там скотч, Андрюша, это там скотч. Там, вот скотч сейчас. Откроем, что мы это. Баба, не тебе чай. Да пусть бабушка проходит, чего тебе-то. Я тебе не хочу дать. Так. Опа! О, дай воду налью. Нет, настоящую воду там, наверное, нельзя наливать. Давай. Следующая игрушка будет пылесос. Да, и мы с ним тоже будем его открывать и играть с ним, пробовать. Это вторая игрушка. Давай, открывай. Вытаскивай его. Попробуем им попользоваться. Так. Как он тут? Вывинчивай тут все как надо. И включай. Теперь Альбина будет сама пылесосить. Вот так он выключается. Так, а больше тут ничего делать нельзя? Он работает как настоящий. Ну что, тебе нравится? Да. А какая игрушка тебе больше понравилась? Чайник или пылесос? Альбиш. Подожди, я пылесосила. Все, пылесосила. Итак, какая же игрушка тебе больше понравилась? Смотри в камеру и говори, какая игрушка тебе больше понравилась. Чайник и самовар. Чайник больше понравился, чем пылесос, да? Да. И пылесос понравился, и чайник. То есть все тебе очень сильно понравилось. Ставь лайк и подписывайся на канал Мишки. Всем пока. Пока.